Так, на диагностике автомобиль Audi Q7. Клиент жалуется на посторонние звуки, прокатились, слышен стук. Думаем, что это опора амортизаторов. Ну, либо сами амортизаторы. Подключили датчики, можно. Так, первый у нас на левом. Второй это у нас распорка. И третий датчик вправо. Сейчас поедем кататься и будем слушать. Включаю второй, это на распорке. Звук машины слышим, но прибор не слышим. На разборке звуков нет. Включай право. Да, право включай. Ну, тоже отчетливо слышно, что включить амортизатор. Хорошо, прям слышно. Распорка молчит. А вот первый, правая рука. Это левый.